снимаешь? Так, мне 19 писем, это описание хиты, а это не пошел раунд. Звук царевной ведихи, чье безупречное тело, равно видал, в свете красоты молодости, блистающих украшениями, задрожала прекрасно бедра, словно стебель банана под порывами ветра. На землю она опустилась, от взгляда в живот скрывая, груди в ладонях прячь, зарыдала широкоокая. Дашагриба глядел на Вайдыхи, охраняемую злобными ракшись, бедствиями истерзанную, как ладья в океане тонущая. На голой земле сидящую, преданную обету, подобную ветке упавшей, от дерева отсеченной, достойное украшение ее тела, покрытое грязью, и без сияния сияло, как лотос в болотной тени. На желание, как на колесницах, запряженных конями решимости, она будто бы мчалась к раме льву среди государей, плачущая, исхудавшая, одинокая в горести, и с годом конца не видящая, прекрасная, верная мужа, была она словно пойманная супруга владыки Нага, словно рохни, что окутана пеленой дымноцветного кета, рожденная в доброй семье, следующей закону, была она словно выдана замуж за худородного, словно слава погибшая, словно вера поруганная, словно забытое знание, словно надежда утраченная, словно будущее погубленное, словно веленье нарушенное, словно небо сожженное, словно дар богам уничтоженный, словно ночь в полнолуние, затмившимся лунным диском, словно лотосов пруд увядший, словно войско с героями павшими, словно свет, поглощенный мраком, словно река обмелевшая, словно алтарь оскверненный, словно пламя погасшее, словно озеро, гладь которого слон забаламутил хоботом, оборвав безжалостно лотосы и распугав пернатых. От тоски схудала сила, словно река обмелевшая, былой чистоты лишилась, в темной ночи стала подобной. Нежная, дивнотелая, к жизни дворцовой привыкшая, была как полимая зноем вырванный стебель лотоса, как слониха к столбу привязанная, в разлуке сладкой стады. Царевна вздыхала горько, удрученная бедами. Природной красой сияла, словно земля после ливня, единственная коса ее чернела полоской леса. От горя поста раздумий, страхов поблекла сито, печалилась и постилась страданием лишь богата. Она, мучимая скорбью, сложила смиренно ладони, будто моля божеству о низвержении равен. Преданную раме царевну Митхилу, чьи ясные очи от слез покраснели, безупречно, озирающийся в тревоге, соблазнять стал равен себе на погибель. Спасибо.